Всем привет, ребята, и это моя ночь. Ночью начинается, что я кушаю, потом я кушаю и кушаю. Потом я умылась, искупалась, но я вам это не показала. Не успела. Дальше я подурачилась, показала свой лук, оделась, короче, и здесь я пытаюсь высушить волосы, но они не засыхают. И опять засохли. Они засохли. И я иду закидывать в стирку. Замечаю вас и ухожу. Кладу в стирку одежду и бегу к вам. Дальше я хочу спать и расстроилась, потому что я не хочу спать, и меня заставляют смотреть. Короче, у меня болит голова, все такое. Дальше я иду в нашу спальню и показываю рисунки, сок. На этом мы и готовим одежду. Здесь я вытираю штаны, потому что они заляпали сегодня. И вот так вот наш проходит день. И дальше я убираю. Короче, вот так вот у нас. Чистю. Вот так вот. Зашибись к чистю. Угу. Ура, я вытерла. И вот какие они чистенькие стали. Они не такие были тогда. Ура! От радости падаем и идем выбирать кофту. Нам сказали черный вверх, черный вниз, белый вверх. Вот там стояла моя рубашка. Я ее не заметила, короче, я не знаю, что делать. Не переживай, мы нашла эту рубашку и висели. Короче, вот такая у меня рубашечка. И вот я повесила уже. И вот наша копилочка. Тут я уже ложусь спать, мою соску и иду и ставлю соску. Убираю провод и ложимся спать. Всем пока-пока.